Всем привет, друзья! В сегодняшнем видео речь пойдет о диагностике сушильной машины марки Rainmaster и о ее ремонте. Ну, так скажем, очень легком ремонте. До меня там смотрели ребята, к сожалению, почему-то не разобрались, хотя все элементарно и просто, и я так думаю, что просто какая-то невнимательность. Вот и все. Предлагаю посмотреть данный видеоролик. Друзья, всех приветствую! Сегодня у нас вот такая вот машинка марки Rainmaster. Вызвали на диагностику. Местные ребята, к сожалению, не смогли определить, что же с ним не так. В чем заключается проблема? Включаешь машину, все, горит дисплей, нажимаешь кнопку старт, машина запускается, вентиляция включается, на дисплее отображается, что машина работает, а бак стоит. Пожаловались, что бак стоит. Бывает, говорит, включаешь, бак запускается, крутится, все нормально. Бывает, что нет. Собственно, сейчас будем разбираться. Я покажу, в чем все дело. Надеюсь, что разберусь. Сзади машина выглядит вот таким вот образом. Здесь у нас стоит основной вал со шкивом, который идет к баку. Есть промежуточные небольшие и двигатель. Здесь у нас уже была доработка, так сказать. Доработка заключается вот в этих тенах. Это тены с вязьминской машины. Не знаю, в чем здесь была проблема. Возможно, просто не нашли в наличии, либо было слишком дорого. Машина у нас китайского производства, поэтому с этим действительно могут быть проблемы. Как-то так. Сейчас покажу, в чем же была проблема. Проблема у нас здесь вот такая. Здесь вот у нас, так скажем, электрическая часть. Сейчас, секундочку. Что у нас здесь по электрике? Здесь у нас стоят два пускателя. Это реверс, право-лево, так скажем. Пускатель на тены, защитное реле, пускатель на вентиляцию, на вентилятор. Проблема в следующем. Думаю, всем прекрасно видно. То есть, что у нас происходит? У нас машина, когда запускается, я так понимаю, что у нее нет особого алгоритма, что она должна, допустим, изначально запустить в правую сторону. И периодично она то вправо, то влево запускает, и иногда у нас машина запускается, а иногда нет. Вот как-то так. Сейчас попробуем это исправить и запустить по новой. Так. Ну, собственно, здесь все я исправил. Сейчас попробуем включить и запустить. Поведем питание. Там у нас почему-то так неудобно сделано. Все это дело запустить. Ну вот, все пошло как раз в эту сторону он у нас не крутился. Сейчас подождем, посмотрим, что в эту сторону работает, все крутится, и на этом все. Здесь на дисплее у нас вот такая индикация. Вот так вот здесь решили проблему с замками. Ну, в принципе, наверное, ничего страшного. Чисто эстетика. Кому-то она нужна, кому-то нет. Кто-то экономит деньги, а кто-то получает кайф, действительно. Каждому свое.
получилось, все заработало. На этом все, буду с вами прощаться. Всем пока, всем хорошего настроения.